Всем здорово, чуваки, с вами опять я, Вадим. Сегодня мы с вами поиграем в игру Бубу. Нифига он перданутый. Бубу. Давай. Ну вот из этого. Помидорчики. Выпадает. Вот это. Сыграть теперь надо. Вот это. О, я даже вспомнил, что это за игра. Я бы такой игру вспомнил. Это будет на машине кататься и футбол свои что-нибудь. И везде можно проехать. Ай! Теперь сыграем в... Да, игру. Ничего не понимаю, что это делать. Очень больше. Ой. Фото. О, Стив Ниндзя. Повезло. Давайте хвост ему лечить. Это температура. Это кишка. А вот хвост. Тебе надо. Колючки всякие. Положи. Еще колючка. Еще колючка. И еще колючка. Они обратно залезли. Ага. Так, давайте красную. Игра завершена. И что это? Left, right. Вот и реклама закончилась. Теперь можно попутешествовать. О, давайте запустим, сделаем. Что тут? Давайте ему ноготочки. Что надо убрать? Ой. С рук грязь. Так, здесь надо стереть все. Надо выкинуть. Все. Дальше. Кстати, а почему вы не пишете комментарии? Ни одного комментария нету вообще.
перестать снимать. Мотивации вот нет у нас. У меня точнее. Ну, снимаю я не один. Ну как-то один. Мне помощь нужна. А раз никто не помогает, то толку помощи от вас нет. Так. Нет. Так, это пропустим. А это вот можно. И строим. Сюда вот такую. Сюда вот такую. Сюда вот такую. Сюда вот такую. Когда флаг показывал, было красиво. Оп. Все. Завершено. Опять залагало. Вот мы закончили. Можно ему еще зубки. Ай, я забыл. Ай, да еще зубки посмотрим. Что ты меня улыбишься тут? Оу, язык сначала надо убрать. Теперь... И... Что ты головой тут виляешь? Кстати, мне снимать про себя вот. То, что у нас происходит тут. Я не знаю, что мне снимать. Потому что вы не пишете, что мне снимать. Чтоб пахло красиво. Да, вот это вот. Вот это вот. И вот это. Ну, еще вот это. Ладно, уж все трубы. Все. И опять залагала. Вот. Мы его подстригли. О, ты берешь. Птица. Куда за птицей надо? Куда? А, ночь уже наступила. Пора домой. Что-то... Давайте хлеб испечем. Так, форма хлеба готова. Открываем. Ложим. Так, да. Вот такой вот красивый. Ты куда ты его сожрал? Все, давайте закрываем. Сейчас, как сам за будильник.
что в другую сторону дали. Что, давай. Где ты бегаешь вот это? О, вот это вот. Наверное, роликов 5 выйдет вообще. Это уже третий последний будет. А у меня еще дофига времени, потому что время только 4. Кстати, ставьте лайки и подписывайтесь тоже. А то я для вас такой контент снимаю. Да, я понимаю, что это пытаюсь только. И, кстати, подписывайтесь на моего друга Рамазана. Ссылку я оставлю в комментариях. Или даже в названии ролика. Нет, я Гришу съел. Опять зависла. Ай. Вот. Да, ты что, с постели не встал? Давайте вот этот Cat Connect. Так. Yeah. Вот. Не так. Так. Ага. Ну как это сделать? Ай, блин. Да блин, что такое-то, а? Вот. И я думаю, на этом с вами прощаться. Подписывайтесь, ставьте лайки.